Я люблю книги про справедливость. И вот эта книга, может быть, здесь мало справедливости, но здесь есть большая любовь и большая преданность. Рассказывается. Всем привет! Меня зовут Светлана, я книгачей, я книголюб, а также я рассказываю всегда на своем канале о позитиве. Я хочу вдохновить своих подписчиков, тех, кто меня смотрит, на чтение, на какие-то положительные эмоции, на позитив, и чтобы в вашем сердце всегда было добро. Сегодня я хочу вас познакомить для меня с уникальным автором, это Мария Степнова. Сколько раз я проходила мимо моего любимого центрального книжного магазина, и на витрине стояла эта книга. Почему я проходила мимо, я не знаю, но когда сейчас я читаю эту книгу, я наслаждаюсь каждым абзацем и каждым словом. Если вам все это интересно, оставайтесь, подписывайтесь, и давайте начнем, пожалуй, сегодня с книги. Мария Степнова «Женщины Лазаря». В этой книге рассказывается 100 лет. Это сага о любви, о справедливости, о дружбе, а также о порядочных людях. Начинается с 1918 года, уже год как произошла Великая революция, и Москва. В дом к академику, знаменитому академику, приходит оборванный парень, который с первого взгляда, с первого слова академиком воспринимается, что он намного умнее его. И так начинается эта книга. Он приводит парня, естественно, негде жить, он голоден, и он приводит свою семью. А семья состоит из одной жены. К сожалению, Бог, Господь не дал им деток, и женой Маруси этот парень воспринимается, как будто бы сам Господь послал ей сына. А этот парень влюбляется, не знаю, как назвать эти чувства, в эту жену академика, которая уже за 50 для него, то есть он никогда в жизни не предложит ей там чего-то там, выходящее за рамки дружеского или отношений как между матерью и сыном, но тем не менее он всю жизнь и даже после смерти будет ее любить. Показывается, какая любовь может быть в семье между мужем и женой. Они уже на то время прожили 30 лет. И эта любовь началась с первого взгляда. И у них вся жизнь прошла, как свадебное путешествие на пароходе по Волге. Дай Бог нам всем такое счастье, дышать каждым моментом. Но здесь нужно видеть в моменте кусочек счастья и не загоняться по каким-то мелочам. И только тогда можно прожить жизнь счастливо. В 1941 году семья уезжает в Сибирь, в Энск, и там они создают бомбы, оружие, и потом уже после войны, 49-50-е годы, создает не академик, а уже его ученик, который, естественно, превзошел своего учителя, ядерную бомбу. Умирает Маруся, и для этого парня, Лазаря, наступает тяжелое время. Он никак не может понять, почему у него отобрали, почему у него забрали его любимую женщину. Но книга не заканчивается на этом. И в институте политехническом он встречает молодую девчонку 19 лет, и ему кажется, что это его любовь. А девчонка собирается замуж и любит до беспамяти другого человека. Но знаете что? Черствость и не понимая, что другой его не любит, это страшно. Это надо как-то... То есть ты видишь только себя, ты смотришь только себя, и тебе плевать на чувства другого, и он эту девчонку берет в жены. Книга, каждый абзац нужно перечитывать несколько раз. Я рада, что у нас есть такие авторы. Вот я вам рассказывала про Чудакова, я вам рассказывала про Венерин Ворон. Сегодня я рассказываю «Женщины Лазаря». Это действительно писатели и писатели с большой буквы. Я очень советую вам прочитать эту сагу. Я ее еще дочитываю. Но вот эти эмоции, которые складываются, я постоянно думаю над этой книгой.
И мне снятся сны с продолжением, как развернутся события в этой книге. Так что я очень советую и всем, особенно тем людям, которые в семье не чувствуют какого-то тепла. Это же не просто так это тепло дается. Это не дается по щелку. Это тепло нужно ощущать, и, можно сказать, его надо заработать. Поэтому семейным парам обязательно прочтение этой книги. Оставайтесь со мной. Дальше вас ждет что-то интересное. Сегодня специально выбралась для вас на прогулку. Это парк Горького города Минск. Мне хотелось бы вам немножко показать, какой красивый зимний Минск. Сегодня 0 градусов, за ночь выпало много снега, а вчера, кстати, было солнце. Но я вам хочу показать именно вот такой Минск и показать, что он действительно очень-очень красивый даже в такую сумрачную погоду. По каким улицам я гуляю? Это Карла Маркса, а сейчас мы идем по детскому парку Горького, у которого у нас всех связаны самые теплые, самые классные воспоминания. Поэтому оставайтесь со мной и обязательно следите за моей прогулкой. В принципе, улицы я вам обозначила, кофейни тоже показала. И поэтому я думаю, что вам будет все понятно. Наслаждайтесь музыкой, прогулкой, тишиной и красотой нашего красивого города. Очень хочется вам показать колесо обозрения из моего детства. Оно как-то для меня на самом деле связано с воспоминаниями. Я, может быть, наверное, лет 20, может, даже больше каталась на нем. По-моему, даже с папой мы были. И это такие яркие-яркие солнечные воспоминания из моей жизни. И вот зимой все, я бы не сказала, что это все смотрится заброшенным. Все равно есть некая, я говорю, веселость. И нету никакой вообще совершенно драматичности. Вот за мной колесо. Вот, прогулка вообще классная на самом деле. Я буду действительно вам как-то так стараться передать вот эти вот почти что. Вот иду и думаю, чайки летают, чайки. Птички поют, если вы слышите за кадром. Но на сегодняшний момент это 30 января. И не может быть, чтобы это была весна.
До весны еще как до луны. Но настроение, кстати, какое-то такое весеннее. Сейчас пойдем посмотрим с вами домик. Домик. Я шучу. Сейчас вам покажу тоже одно замечательное место. Прям за мной. Вот. И, может быть, сходим еще куда-нибудь. Но я очень сильно хочу погулять. По мостикам. По старому парку. По липам. По липам. Липы старинные, клены. Осенью здесь было просто как-то волшебно. Зимой тоже очень красиво. Те, кто рядом здесь живет, я думаю, получают огромное удовольствие гулять, наслаждаться парком. Здесь такая тишина. Ну, когда летом, конечно, здесь в выходные было очень много людей. Кстати, так как мы с вами любим ходить через мост, опять пройдем наш белорусский, не венецианский мост, наш Рубикон, так что все, что плохое, останется там. Вот, видите, я иду по мостику, и нас ждут самые лучшие, самые положительные перемены. Вот так вот, таким способом переправляемся. Кстати, назад пойдем вдоль побережья нашей реки Свислочь. Я вам это тоже пущу по экрану. Что-то буду вставлять в видео, посмотрю, как получается. И забыла вам рассказать. Я сейчас снимаю такие небольшие, короткие лайв-видео. Сложно здесь будет мне. Сложно мне здесь будет спуститься. Вот. И это просто такой кусочек моей жизни. Конечно, снимать на камеру все это, как сказать, сложновато, потому что когда ты снимаешь на камеру, ты не чувствуешь вкуса жизни. Вот так вот. И поэтому, когда, действительно какие-то положительные эмоции получаешь, это все не на камеру, потому что это остается внутри тебя. А когда снимаешь на телефон, на камеру, то получается, что этот кусочек у тебя исчезает из памяти. Вот, так что смотрите видео до конца, как я уже... скользко, как я вам уже говорила. И там будут самые красивые моменты нашей уже заканчивающейся зимы. Вышла на тропинку. А вот и уточки. Такие все прилично, не сильно голодные. Кстати, уток нельзя кормить хлебом. Им можно давать только специальный корм для водоплавающих, потому что хлеб у них разбухает в желудке. А тут такие приличные. Когда я подходила, они так между собой разговаривали. А сейчас не хотят со мной общаться, молчат между собой. Ругаются. Ой, как красиво.